сказал, он легкий. Я тебе говорил, лошадку собираю, а ты хотел такой легкий. Ну, давай. На картинку надо смотреть. Да ты его разобрал, вот они все запчасти. Ты же разобрал, вот он был собран. Теперь собирай. А? Вертолет. Ты сказал, он легкий, я его соберу быстро. А теперь не могу. За здоровье. Давай, собирай. Давай, давай, я тебе записываю, буду в интернет потом видео. Давай, давай, покажи класс, как надо собирать. Давай, давай, давай. Да. Не спеши, не спеши. Ты сказал, ой, это очень легко, я соберу быстро. Вертолет собирай, сказал, это очень легко. Все, время вышло.